Так, народ, всем привет. Э, что хочу сказать. Наконец закончу я свою купанку. Решил снять видео. Копал я ей, в принципе, десь, не считаю, в том году два дня. Копал где -то в районе месяца. Вышла она у меня сверху ширина 5 с хвостиком и длина 9 прямоугольной формы поставил кладочку забетонировал место там специально Сейчас, если покажу вот что хочу сказать выкопал глубину где-то 2 метра в среднем есть местами чуть больше возможно там где-то 5-10 сантиметров меньше вот не скажу, что копать легко, вода постоянно поступала, качал насосом, вот землю развоз вот, планировал вокруг, Вот тут огорода теперь добавится, вот как-то так, за сутки, я до этого вчера часов 6 вечера закончив раскопки, за сутки набралась вода, До этого сантиметров 50-60 вот, есть роднички, Рудой воды тут близко, так что с водой проблем не будет. Осталось было устройство сделать, насадить всяких чуть растений, каких-то там лилий на закидать. Все что-то и будем запускать рыбку. Зробил я приточной воды от соседа. Я тоже там копаночка, что менялась. И вы так от меня будет от отсюда тоже туда дальше. От, ну, на радость себе. Такое я действие сделал. Вот. Все будем рыбку сюда запускать. Пускай вода чуть-чуть набирается. Будем обязательно снимать, показывать. Вот. Кому сподобалось видео, поддержите меня, подписывайтесь на канал. До наступных встреч. Пока.